Я всех приветствую, и в сегодняшнем ролике у нас что-то вроде гайда по консольным командам в приложении Древние свитки 5 Skyrim. Собственно, начнем мы с самых полезных и базовых команд и завершим, наверное, тем, что игроки редко используют. Если тот или иной элемент вам не интересен, вы можете использовать тайм-коды в описании, чтобы перейти к конкретному разделу. Ну а мы начинаем с самих основ. Когда речь заходит о консольных командах, мы должны понимать, что они бывают направленными на какой-то определенный объект, игрок, сущность, либо предмет, либо что-нибудь еще, или же это что-то более глобальное, к примеру, настройка камеры, скорости игрового мира и прочие вещи. Но, опять же, первое, что необходимо сделать для того, чтобы ввести команды в консоль, это открыть саму консоль. Делается с помощью клавиши тильда на клавиатуре. Сама клавиша находится рядом с Escape в левой части клавиатуры. Самое интересное в том, что применяется также английская раскладка, которую необходимо включить заранее, перед тем, как запускать Skyrim. Иначе работать ничего у нас не будет. Собственно, существует много гайдов, которые позволяют все вот эту вот вещь настроить, и мы, пожалуй, эту деталь рассматривать не будем. То есть у нас уже полностью английская версия, английские команды, и все здесь есть. Сделано это для того, чтобы проще находить необходимые вещи и не терять больше времени. Первая и самая полезная команда, которая существует, это команда помощи. С ее помощью можно найти желаемую функцию, предмет или то, что мы забыли. Происходит это следующим образом. Вписывается команда. Если это составной объект, то двойные кавычки, и в которых мы уже будем писать то, что мы собираемся найти. К примеру, нам нужна какая-нибудь броня. Пусть будет так. И нам будет выбивать всю броню, которую мы указали по данному значению. Если мы ищем именно броню, то нас будет интересовать вот этот вот параметр. Это броня. Если мы будем видеть что-то вроде этого, то это персонаж. Эта штука отвечает за анимации. К ним мы попозже вернемся. А пока вторая важная деталь. Это уникальный ID. У всего, что на карте может быть найдено игроком, есть свой уникальный ID. Будь то стена, персонаж или объект. Вот, к примеру, у нас есть объект, к которому мы можем переместиться. Для того, чтобы это сделать, мы прописываем сам предмет. Это нужно для того, чтобы мы его не выделяли. Можно использовать и другую команду, то есть объект сейчас у нас не выделен. Если бы у нас он был выделен, то прописывать было бы все намного легче. Если мы хотим сами переместиться, мы прописываем игрока, команду перемещения, ставим пробел и указываем то, к чему мы перемещаемся. Вряд ли тебе приходило в голову, что ты меня снова увидишь. Таким образом, мы можем утонуть в текстурах. Но это нам сейчас не интересно. Вторая команда, которую мне хотелось бы рассмотреть, помимо перемещения, это команда, которая позволяет нам создать файл, который будет выполнять несколько действий. Это вот эта вот штука. Выглядит следующим образом. В папке с приложением, то есть
вот эта вот штука, где будет размещена, создается файл, и вот этот вот файл будет позже введен, и таким образом будет выполнена некая команда. Для примера используем следующее. Выделяется наш персонаж, и на него накидывается броня. По сути, это все должно происходить моментально. Но иногда не происходит, иногда не срабатывает, поскольку это Skyrim. И необходимо загружать сохранение, и все должно работать нормально. Давайте сохранимся и загрузимся снова. После того, как мы загрузились, мы видим, что предметы были накинуты на нашего персонажа. К сожалению, есть такая вещь, которая иногда просто не срабатывает, и сколько бы раз мы не загружались, ничего срабатывать не будет. К примеру, мы можем прописать еще одну такую команду, которая, по сути, должна накидывать броню на абсолютно всех персонажей, которые есть в нашей локации. Но происходить этого не будет. И сколько бы мы ни перезагружались, опять же, ничего происходить не будет. И элементы брони накидываются на последнего указанного персонажа. Давайте мы прорисовку чуть-чуть изменим. С помощью данной команды мы меняем угол обзора. Да. Если мы ставим больше, то, соответственно, увеличиваем угол обзора. Если мы ставим меньше, то все, соответственно, уменьшается. Стандартный 75. Теперь выходим с локации. И, по сути, этот персонаж, которого мы увидим на входе, должен будет быть в другой броне. Так и есть. Теперь мы прописываем еще одну команду. И иногда бывает, что срабатывает, иногда не срабатывает. В данном случае не сработало. Поэтому мы можем еще раз загрузиться, сохраниться. Может быть, что-нибудь поменяется. Может быть, нет. Это Skyrim. Здесь вообще непонятно, что и как работает. Да. После того, как мы опять загрузились, мы видим, что ничего вроде как не происходит. По сути, у нас должна накидываться броня на персонажа, но она не накидывается. Почему это происходит? Ну, вопрос хороший. Просто иногда так происходит. Вот и все. Да. Специфическое, конечно, объяснение в гайде по консольным командам, но до того, как этот гайд отправился в продакшн, все работало нормально. Теперь не работает. Здесь опять броню скинули. Замечательно. Просто прекрасно. Давайте попробуем выделить персонажа. Броня накидывается. Теперь делаем то же самое и видим, что происходит какая-то непонятная фигня. Если мы убираем и вводим то же самое, давайте еще раз, что-то происходит. Так. И по идее, в идеальном варианте все должно срабатывать. Но не срабатывает.
И на самом деле этот вариант довольно костыльный, но все-таки срабатывает. И это довольно странно.